Понравилась самодача моих футболистов, понравилось то, как они двигались. Не понравилось то, что они забили голы, но отдадим должное Игорнику, который вышел тоже на игру заряженный, и тоже им отступать было некуда. Получилась боевая игра, которая стала ничейной. Две команды хотели, хотели выиграть. Ну, наверное, счет закономерен. Ну, естественно, все знают, что у вас достаточно звездный состав, но сегодня Иван Кривошенко остался в запасе. Это единственная была замена по сравнению с прошлым матчем, но с чем это было связано и ну, довольны ли вы флангами своей команды? Ну, Ваню мы поставили по одной причине. Мы хотели скорость на фланге, решили довериться Егору Чувукову. Он очень быстрый у нас футболист. Хотели за счет скорости сыграть. Ну, где-то получалось, где-то не получалось где-то его хорошо выглядел, где-то ошибался, так, ну, в принципе он сыграл достойно. А Ваня тоже находится в хорошей форме, но так выбрали такую тактику на сегодняшний Одно очко в двух последних матчах заработал Колос, ну знаете уже провели анализ, уже знаете в чем причина и знаете над чем больше нужно работать. Ну, тяжело сейчас после этой игры как-то что-то проводить анализ так по горячим следам. Большой отпечаток наложил, на сегодняшний год игра со Скалой, где она провалилась и была провальна. И сегодня очень тяжело было после этой игры играть. Цена ошибки была очень велика. Так что она отдала отпечаток. Ну, будем исправляться, чемпионом Длины.